Ты реально думала то, что опять сможешь меня проучить и можешь меня убить? Я все равно тебя попытаюсь убить. Знаешь, Ванилька, я лучше от тебя избавлюсь. Ты мне уже надоела. Эй, что ты со мной сделала и почему я не могу пошевелиться? Лучше замолчи. Я просто сейчас буду с тобой делать плохие вещи. Больно тебе, да? Тем временем Коля и Ари. Ари, а знаешь, все-таки без ванильки это хорошо. А что с ней стало? Да не обращай внимания. Просто я с ней кое-что сделала, и она нас больше не тронет. Так что можешь о ней не беспокоиться. Давай лучше поедим мороженого. Давай. А какое? Давай из ванильки. Оно очень вкусное. Давай. Ты была права. Мороженое из ванильки очень-очень вкусное. Ну, конечно же, оно же из ванильки.